Приветствую вас на своем канале. В этом видео вы узнаете, благодаря чему ваши бронхи очищаются, что делать, если вы при кашле обнаружили кровь, какие препараты помогут вам очистить бронхи от мокроты. Сегодня мы поговорим о том, как вылечить бронхит. Бронхит – это воспалительный процесс нижних отделов дыхательных путей, бронхов, через которые воздух попадает в легкие. Воспаление вызывает отек, сужение просвета бронхов и усиленное выделение мокроты. Чаще всего бронхит носит вирусный характер. После того, как человек заболел ОРВИ, вирусы вместе с воздухом и мокротой из горла и носоглотки спускаются в нижние отделы дыхательных путей, бронхи. Там и появляется воспаление, так называемый бронхит. Бронхи представляют собой дыхательные трубки, по которым воздух, увлажняясь, согреваясь, очищаясь, попадает в легкие. Стенки бронхов состоят из нескольких слоев – хрящевых колец и мышечных волокон. Изнутри бронхи выстилает оболочка, которая содержит специальные клетки. Часть клеток выделяет слизь, а другая часть клеток выталкивает эту слизь наружу. За счет этого бронхи очищаются. При бронхите слизистая оболочка бронхов воспаляется. Клетки, которые отвечают за выталкивание мокроты, повреждаются. Слизь в ответ на воспаление начинает усиленно выделяться и происходит застой мокроты. Слизистая оболочка бронхов отекает и воспаляется. Появляется кашель с выделением мокроты и может появиться затрудненное дыхание. Все это является одним из основных симптомов бронхита. Если же кашель сухой и продолжительный и длится более 3 недель, а также присоединилась одышка, это значит, что нужно срочно обратиться к врачу, потому что это может указывать на симптомы серьезных заболеваний. Некоторые из них могут угрожать жизни больного. Также, если температура тела повышается свыше 38 градусов, это может указывать на возможное присоединение к воспалительному процессу бактериальной инфекции или развитию воспаления легких, что также требует срочного обращения за медицинской помощью. Следует знать, что при бронхите в мокроте никогда не бывает крови. Если вы при кашле обнаружили кровь в мокроте, то это требует срочного обращения к пульмонологу, потому что это может указывать на серьезные заболевания, как туберкулез или рак легкого. Теперь поговорим о том, какие обследования нужно пройти при бронхите. Первое обследование – это анализ крови. При остром бронхите может быть повышено количество лейкоцитов, преимущественно за счет нейтрофилов. Также повышена СОЭ – это скорость оседания эритроцитов, и С-реактивный белок, так как идет воспалительный процесс. По степени повышения можно определить, какова природа заболевания, вирусная или бактериальная, а также насколько сильный воспалительный процесс. При аллергическом бронхите увеличивается количество эозинофилов. При хронической обструктивной болезни легких в общем анализе крови обычно изменений нет. Следующее обследование – это общий анализ мокроты. Благодаря ему можно определить признаки гнойности и тем самым отличить, бактериальная инфекция вызвала бронхит или вирусная. Бак-посев мокроты позволяет определить возбудителя бронхита и оценить его чувствительность к антибактериальным препаратам. Также общий анализ мокроты позволяет определить ряд таких серьезных заболеваний легких, как пневмония, рак легких и туберкулез. Также для дополнительного обследования проводятся рентгенография для исключения пневмонии, бронхоскопия и спирометрия, которая позволяет выявить признаки астмы и эмфиземы, при которой происходит разрушение тканей легких. В лечении бронхита важную роль играет нахождение больного дома, для того, чтобы избежать осложнений. Также помещение, где находится больной, необходимо регулярно проветривать. Обильное теплое питье необходимо для лучшего отхождения и разжижения мокроты, а также для уменьшения общей интоксикации. Для этого хорошо подходят клюквенные и брусничные морсы, чай с лимоном, щелочная минеральная вода, а также хорошо снимает воспалительный процесс чай с ромашкой. Теперь поговорим о медикаментозных способах лечения бронхита. Перед применением лекарственных препаратов нужно проконсультироваться с врачом и подробно ознакомиться с противопоказаниями. В первые дни при приступообразном сухом частом кашле могут назначаться противокашлевые средства. Лебексин,
Синекот, Кадиллак. Затем, когда кашель сухого переходит в кашель с выделением мокроты, назначаются препараты муколитики, которые разжижают вязкую мокроту и помогают ее отхождению. Особенно эффективны препараты группы амброксолов. Амброксол, лазолван, амброгексал. Их можно использовать в виде таблеток, сиропа, а также использовать для ингаляции с помощью небулайзера. 2 мг стерильного физраствора смешать с 2 мг раствора муколитика и проводить процедуру 2 раза в день. Также могут применяться отхаркивающие средства. По действию они схожи с муколитиками, но усиливают секрецию мокроты. К ним относятся такие растительные препараты, как гербион, сироп корня солодки, доктор Мом, линкос, в том числе и без сахара для диабетиков. Также себя хорошо зарекомендовали в лечении бронхита такие препараты, как Джасет и Аскарил. В их состав входит бромгексин и сальбутамол. Благодаря этому данные препараты обладают отхаркивающим, муколитическим и бронхорасширяющим действием. Бронхит – это заболевание, которое может давать серьезные осложнения. Длиться оно может до 6 недель, но если после 3-й недели вы не чувствуете улучшения, то необходимо срочно обратиться к врачу. В этом видео я вам рассказал о медикаментозных способах лечения бронхита, а вы в свою очередь поделитесь, пожалуйста, в комментариях, какие способы лечения помогают вам. На этом сегодня все. Поставьте лайк этому видео, делитесь этим видео с друзьями, подписывайтесь на мой канал. До новых встреч!